Так, сегодня у нас на анбоксинге одна из немногих механических и беспроводных клавиатур, которая поддерживает и Bluetooth, по-моему, и радиопротокол, и заодно еще и проводной может быть. Hator Skyfall Hex Wireless. Такая вот коробочка. Это ничего примечательного, но, смотрите, снимаем верхний кожух. Говорят нам, что тут будет RGB подсветка. Вот сюда. Теперь смотрим дальше. Стандарты. Серийники. Ничего не поменялось. Открываем. Коробку. И причем клавиатура идет только в английской раскладке. Клееночка, какая-то антистатик, возможно, может и не. Так, что мы видим у нас? Какой-то аксессуар непонятного предназначения. Это эти щипчики, чтобы кнопки вытаскивали. Понятно. Дальше. Модульный съемный кабель с позолоченным коннектором. Это, по крайней мере, вид позолоченного. Type-C, кстати. Фирменная надпись. Тряпичная плетка. Ну, длины должно быть достаточно. В сложенном виде. Куча витков. Поехали дальше. Вот она, собственно, клавиатура. Ну, там еще инструкция. Ладно, глянем на инструкцию. В 3 языках, а должна быть на 2. Минус российский было бы неплохо, ну ладно. Короче, инструкция пойдет, есть. Все. Нас не сильно волнует. Так, ну, увесистая, как для такого размера. Уже только английская раскладка. Кстати, это нанесенная лазером, то есть с ямками, гравировка. То есть ее можно тактильно пощупать. Ну, звук такой. Тест. Работает. Собственно, вот такой размер. Вот кабель. Так, смотрим. Тут у нас Hator. Сверху USB Type-C коннектор. Сокет. Вот у нас низ. Давайте даже вот так, чтобы не вверх ногами. Режим переключателя. Все переключатели режима. Выкл. Пишет, что поддерживает macOS, Windows, бла-бла-бла. Ну, для Android я тоже думаю, она подойдет. Честно. Так, резиновые накладки, чтобы не скользило. Никаких отверстий нет. То есть дренажки тут как таковой нету, как в обычных клавиатурах. Так что мне кажется, лучше ее не заливать. Ножки. Раз, два. Тоже вот этот кусок прорезиненный. Тут такой же.
Собственно, вот так вот. Потом, возможно, еще досниму с подсветкой. Так, обещанная подсветка на клавиатуре. Есть несколько режимов подсветки. Вот. FN. Оп. Такой. Вообще без подсветки. Такой. Еще какой-то. Ну и, собственно, на фоне вот старого мастодонта размеры. Все.